Ах, Одесса, жемчужина у моря. Есть на свете города чудеса, золотые купола в небеса. По Арбату ты пройди и на Невский загляни, лучше Дерибасовской в мире не найти. Добрый день, моя Одесса, добрый день. Солнце луч коснулся крыш, оставил тень. Этот город всех манит, он красив и знаменит. Добрый день, моя Одесса, добрый день. Меня Одесса памятью питает, хотя я ей уже не пригожусь. Я одессит, и каждый это знает. Я одессит, и этим я горжусь. Пусть говорят в Одессе грубияны, я не согласен, но признать готов. У нас язык почти что иностранный, всегда найдется пара теплых слов. У нас в Одессе это вам не где-то, не что-нибудь, не просто так у нас. И хоть Одесса сотни раз воспета, а все еще хватает звучных фраз. Мы развезли ее по белу свету, куда ни глянь, повсюду одессит. Кто, как не он, всю целиком планету и каждый континент развеселит. Смешным рассказом, крепким анекдотом и острым словом бьет он наповал. Как будто шуткой, словно апперкотом, внезапно, точно, резко приласкал. Мы никого не трогаем без дела, так научила нас Одесса мать. Но если ваша жизнь не надоела, не надо и Одессу задирать. Но кто еще свой город обожает, как мы, и так его боготворит? В других местах такого не бывает. Такое может только одессит. Живем мы врозь, но верите ли чуду, наш город в нас, и мы навечно с ним. Я одессит и был, и есть, и буду. Я одессит на зависть остальным. Дух Одессы в горожанах, дух ее в архитектуре, он во всех. От смеха пьяных он морской разлит до лазури. Дух евреев, арнаутов, русских, греков и французов, дух казахских шалапутов, итальянцев, гагаузов, дух свободы и простора, дух полета гордой птицы, дух строителей и вора, духи волка и лисицы, дух без правил и границы, бесшабашный дух набега. Никому не покорится духа Альфа и Омега. Всем Одесса даровала опьянение свободы под обвал морского вала, предначертанной природой. Над лиманами и морем небеса необозримы, ими всякий гнет оспорен, словно оттепелью зимы. Всемогущий дух Одессы направляет одессита с прибаутками повесы под диктат привычек быта. Дамы и господа, других не вижу здесь. Блеск, изыск и общество прелестные. Сотвори, Господь, хоть 50 Одесс. Все равно в Одессе будет тесно. Говорят, что здесь бывала королева из Непала и какой-то крупный лорд из Эдинбурга. И отсюда много ближе до Берлина и Парижа, чем из даже самого Санкт-Петербурга. Вот приехал в город меценат и крест. Весь в деньгах, с задатками и повесы. Если был он с Конором, так будет без. Шаг, ступив по улицам Одессы. Из подробностей пикантных две. Мужчин столь элегантных в целом свете вряд ли встретить бы смогливые. Ну а женщины Одессы все скромны, все поэтессы, все умны, а в крайнем случае красивые. Грузчики в порту, которым равных нет, отдыхают с баснями Крылова. Если вы чуть-чуть художник и поэт, вас поймут в Одессе с полуслова. Нет прохода здесь, клянусь вам, от любителей искусства, и об этом много раз писали в прессе. Если в Англии и в Штатах недостаток в меценатах, пусть приедут, позаимствуют в Одессе. Дамы, господа, я восхищен и смят. Мадам, месье, я счастлив. Что таится? Леди, джентльмены, я готов 100 раз умереть и снова здесь родиться. Все в Одессе. Море, песни, порт, бульвары, много лестниц, крабы, устрицы, акации, мизоншанте. Да, наш город процветает, но в Одессе не хватает самой малости – театр Варьете. Кто посетил тебя однажды, тот не забудет никогда.
как минимум, приедет дважды, а может даже навсегда. Ты, несмотря на все невзгоды, себя сумела сохранить. В тебе есть дух самой природы, и есть тебе что подарить. В тебе и шум прибоя нежный, и прелесть женской красоты, и, если нужно, дух мятежный, надежды, веры и мечты. Ты дала столько нам талантов, и продолжаешь их давать. Певцов, поэтов, музыкантов, пожалуй, всех и не назвать. Моя любимая Одесса, все можно год перечислять, а я всего лишь твой повеса, могу лишь только повторять. Кто посетил тебя однажды, тот не забудет никогда, как минимум приедет дважды, а может даже навсегда. В будущем стихами и прозой мы будем рассказывать о наших городах. Всего хорошего вам и вашим близким. До новых встреч!